Авіамоделі, копії та напівкопії справжніх літаків цими вихідними літатимуть над старим Вінницьким аеропортом. Там пройде чемпіонат України з радіоуправління авіамоделями. Він проводиться у нашому місті щорічно. Цього року він вперше набув статусу відкритого, тому у ньому братимуть участь окрім спортсменів з різних регіонів України. Ще й гості з Литви, Білорусі та Молдови. Як готуються вінничани до авіашоу? Бачила моя колега Лариса Бондар. Зараз ми на території колишнього аеропорту. Тут 13 та 14 липня в 22 на Вінниччині відбудеться чемпіонат України з радіоуправління копіями та напівкопіями справжніх літаків. Наразі тут тривають підготовчі роботи. Встановлюється спеціальне обладнання, палатки та огорожі у четвер, четверху за два дні до початку ми починаємо підготовлені мероприятия. Готовиться навес для суддів. и гостей готовятся меры безопасности для зрителей чтобы никакой ребенок не выбежал вот выстриженная перед в, пя в субботу с утречка она будет еще выбрита прямо вот это взлетно посадочная полоса здесь все самолеты будут взлетать и садиться край этой полосы это есть линия безопасности за которую залетать категорически нельзя сейчас помощники так называемая комендантская команда готовят поле к предстоящим соревнованиям. Кстати, на команде хотелось бы отдельно остановиться. Очень преданные авиационному моделизму люди, полковники, герои Украины есть в составе команды, заслуженные люди, но... Знаете, авиация – это болезнь, в хорошем понимании этого слова. Модели полукопии, которые будут выступать в дисциплине фристайл, они будут под музыку выполнять различные фигуры высшего пилотажа. Но не для настоящих самолетов, а специально для моделей. Настоящие самолеты такого выполнить не могут. Это невозможно. В полете модели развивает порядка 150-180 км в час. Все такие подобные фигуры, как роллинг-харьер, силовая бочка, торк ну, много-много различных фигур, не буду все перечислять, они будут выполняться под музыку. Вот если кто еще помнит, было когда-то в Советском Союзе здорово развито фигурное катание, то это вот будет сейчас фигурное летание, если можно так выразиться. Самолеты будут под музыку танцевать. насколько четче выполняет спортсмен-пилот фигуры, насколько правильно и четко он попадает в такт музыки, вот это уже судьи будут оценивать и победить должен сильнейший. Данный класс, класс фристайла, это подразумевается под том, что модель должна быть полукопией спортивного пилотажного самолета. То есть это данная модель является Як-55 советского пилотажного самолета вот, в масштабе 1 к 3. Сам комплекс я учил я не, месяца 3. А отдельные фигуры доходило до полтора-два года, чтобы отточить отдельные фигуры. Это движение называется Rolling harrier. Это мы вот висим и вращаемся. И оно называется? Силовая бочка. Копии это ну, можно сказать так один из самых элитных классов авиационного моделизма. Здесь объединено и умение пилотировать модель, и умение изготавливать все, начиная от мельчайших деталей. Каждая заклепочка, которая есть на настоящем самолете, должна быть повторена в масштабе и в том же месте в модели. Современные копии вообще изготавливаются так, что это, можно сказать, настоящий самолет, только маленький. Ну, маленький так, 2-3 метра размах крыльев. Медаль, вы знаете, есть золотая, серебряная и бронзовая, да? Но обычно это все фикция. Так вот, у нас золотая будет позолоченная настоящим золотом. Серебряная будет покрыта настоящим серебром. А бронзовая будет покрыта медью. Ну, вернее, как? Они уже покрыты. Они уже готовы. Они лежат в моей мастерской. А зачем? Ну как зачем? Ну за тем, что это круто.